Привет, друзья! Вы на канале Лепка Хоррор Шоу. И с вами я, Хоррор-мейкер. Хай, мои драгоценные друзья! Сова? Ну да, я немного выпендриваюсь. Если вы знаете английский язык и французский язык, тогда вы меня поняли. Но для тех, кто еще не успел выучить эти языки, перевожу на русский. Хай значит привет, а сова значит как дела. То есть я сказал привет, друзья, как дела? А почему я вдруг употребил иностранные языки? Да потому, что снова прочитал статью в одном канадском журнале. Эта статья немного пощекотала мои хоррор-мейкеровские нервишки. Вот о чем она. Перевожу вам текст статьи на русский язык. В редакцию нашего журнала написал житель одного из пригородов Торонто, крупного канадского города. Настоящее имя жителя мы раскрывать не станем, будем называть его Мишелем. Мишель пишет: когда я вчера поздно вечером вернулся из бара домой, я открыл дверь своим ключом и прямиком направился в туалетную комнату. Уж простите за откровенность, но терпеть не было сил, поскольку во время веселья с друзьями я выпил много пива с колой и съел много всякого джанк-фуда. Ну, там разные хот-доги, пиццу, чипсы и тому подобную, так сказать, еду. Ну, вы, конечно, понимаете, что это за еда. Не высший класс. И поэтому, когда я пришел, точнее прибежал домой, еле дотерпел, то первым образом помчался в туалет. После того, как я сделал в туалете все свои дела, я нажал на кнопку слива. Когда вода начала сливаться, мне показалось, что в сливе я увидел что-то очень похожее на хвост моего кота Нео. Кот мой имеет черный окрас, но хвост у него очень примечательный. На нем две белые ровные полоски. Что за ерунда, подумал я. Неужели я так перебрал в баре, что мне мерещится такое? Я вышел из туалета и стал звать своего любимца. Нео, Нео, ты где? Кис-кис-кис, иди сюда, мой мальчик. Обычно кот встречает меня каждый раз, когда я возвращаюсь домой. Поскольку на этот раз я сразу помчался в туалет, я не обратил внимания на то, что Нео меня не встретил. Квартира у меня не очень большая, только 2 комнаты и студия-кухня. Поиски Нео заняли немного. Кота нигде не было. Все окна были закрыты. И Нео просто физически не мог никуда деться. Что за мистика, подумал я. Где Нео? Я не верю в разные чудеса, ну там всякие привидения, домовых и тому подобное. Но факт остается фактом. Кота нигде не было. Я очень расстроился. Через полчасика мне снова захотелось в туалет. Я сел на унитаз, посидел на нем пару минут и уже когда собрался встать, ощутил боль. Так, как будто кто-то меня довольно сильно укусил за попу. Я вскочил, заглянул в унитаз и обомлел. Передо мной были огромные зубы, торчащие из стенок унитаза. Я непроизвольно вскрикнул и отпрыгнул в сторону. И тут мне все стало ясно. Дело в том, что мой кот Нео очень воспитанное существо. Он всегда ходит делать свои дела на унитаз. И я понял, что когда он сидел на унитазе, этот зубастый монстр его съел. Я не могу передать здесь все те чувства, которые я испытываю от мысли, что никогда больше не увижу своего дорогого Нео. Но я хочу помочь другим владельцам питомцев, чтобы с их любимцами не произошло ничего подобного. Поэтому я прошу ваш журнал провести независимое журналистское расследование и выяснить, что к чему.
Могу сообщить вам, что свой унитаз я покупал в магазине сантехники на улице Бэй-стрит примерно полгода назад. Возможно, эта информация вам как-то поможет. А унитаз, конечно же, я вчера заменил. И попросил бригаду сантехников отдать его на экспертизу. Благодарю вашу редакцию за согласие опубликовать статью. С надеждой на скорое расследование, Мишель Ардо. Наша редакция обращается ко всем читателям с просьбой сообщить нам, наблюдали ли вы подобное явление в своих туалетах, кусали ли унитазы вас или ваших питомцев, пропадали ли у кого-нибудь из вас мелкие любимцы, типа кошек, маленьких собак, хомяков, кроликов или других животных? Если да, то при каких обстоятельствах? Забегая вперед, сообщаем, что мы получили уже несколько сотен писем от жителей Канады, в которых читатели пишут, что у них пропадали разные животные не очень крупного размера. Среди этих животных даже был один детеныш крокодила длиной около 40 сантиметров. Также много мелких собак, 2 тушканчика, 1 хомяк, 1 попугай, 1 енот и очень-очень много котов и кошек. Также несколько читателей сообщили о покусах неизвестного происхождения. Мы предполагаем, что это лишь малая доля тех, кто пострадал, потому что не все захотят делиться информацией по разным причинам. Например, кое-кто может стесняться сообщать, что его укусили за попу. Мы поняли, что в силу своих незначительных размеров унитазы не могут съесть взрослого человека, да и ребенка тоже вряд ли. Поэтому вы, наши дорогие читатели, можете не опасаться за свою жизнь, а вот за жизнь своих небольших питомцев стоит опасаться. Пожалуйста, запрещайте им пользоваться унитазами. Пусть ходят в туалет в специальные лотки. Мы, безусловно, уже ведем свое журналистское расследование с целью пролить свет на эти загадочные явления. Мы уже выяснили название фирмы-производителя этих странных унитазов, но столкнулись с огромными трудностями, рассказать о которых пока не можем, поскольку сохраняем тайну следствия. Вот такие дела, друзья мои, творятся в городе Торонто. Пожалуйста, будьте бдительны, берегите себя и своих питомцев. А я слепил вот такой унитаз-пожиратель. Точнее, унитаз-пожиратель мелких животных. И, как я понял, семейство пожирателей расширилось. Теперь я знаю, что существует поезд-людоед, горка-людоед, ванна-пожиратель и унитаз-пожиратель. Буду продолжать вести свое собственное расследование и выяснять, существуют ли другие пожиратели. И чтобы вы не сомневались обо всех своих находках, я буду сообщать вам, мои дорогие подписчики. Поэтому, если вы хотите быть в курсе моих расследований, не забудьте подписаться на мой интересный канал. Да, и еще, недавно я получил весточку от своего друга Джима. Кто в теме, те знают, что Джим, репортер папарацци, занимается поиском SCP-фонда. А для тех, кто не в теме, рекомендую посмотреть мои ролики о Джиме Мисти и о том, как Джим ищет SCP-фонд. Так вот, Джим сообщил, что близок к разгадке фонда. Так что ждем новостей и сенсаций. Вот такой унитаз-пожиратель я слепил. Страшненький. Не мудрено, что бедный Нео и другие многочисленные домашние питомцы пали жертвой этого монстра. Берегите себя и своих братьев меньших. Также не забывайте о коронавирусе, соблюдайте все правила и не болейте. С вами был Хоррор Мейкер.